7 числа, вот когда были на встрече с губернатором, именно 7 числа был принят план, областной план по ремонту дорожного покрытия дорог в области. Хочу сказать, что отдать должное губернатору, вот сумма средств, которая выделена на этот год на ремонт дорог в области, она еще увеличена по сравнению с прошлым годом очень серьезно. Мы вот делали анализ 15, 16, 17 год. Если в 15 было выделено порядка 340 миллионов рублей на всю область, то больше миллиарда уже было на 17 год. И сейчас цифра эта увеличилась на практически 1,5 миллиарда рублей. То есть мы для Волочка сегодня подготовили 11 проектов. Значит, те проекты, которые вот прошли, они уже все стадии экспертизы, прошли они РЦСС, эти проекты, они готовы. Мы передали в Минтранс, и нам пока подтвердили цифру, которая чуть-чуть ниже, чем мы запрашивали. Но во вчерашнем разговоре с министром транспорта и в разговоре с губернатором, для себя понимаю, что нам пополнить эти средства, чтобы нам эти все проекты, заряженные и заявленные сюда, мы в этом году должны выполнить. У нас вариантов других нет. Там серьезные проекты. Мы долгое время говорим о дорогах, которые нас не устраивают в плане своего качества. Это улица Урицкого до Красного городка, потому что там на самом деле уже покрытие изношено. Набережная Олега Матвеева. Мы в центре, с учетом площадки, где автобусы стоят, мы должны ее заасфальтировать, привести в порядок. Потому что там уже ездить стало невозможно, там сползает, а на набережной у нас туда в канал. Вот. Несколько улиц назову. Ремонт Цининской набережной, которая много нареканий вызывает, и причем есть решение суда по Цининской набережной, которое мы обязаны выполнить, и мы в этом году сделаем. Там у нас маршрут 19 проходит, и там пассажиропоток, не растущий, но стабильный. Про Красную Чистякову я вам говорил. Еще у нас часть улицы 9 января, улица Марины Росковой, которую мы благополучно убили за 2 года. Хотя в прошлом году пытались ямочный сделать, но думаем, что придется делать его капитально, потому что там 8-й маршрут ходит, и мы здесь обязаны что-то сделать. Это часть улицы Венецианова, часть улицы Екатерининской, где разбиты. Вот такой примерно у нас всего получается. У нас 5,2 километра по городу. Если мы это реализуем, будет большой плюс, потому что мы получим часть дорог, которые будут, во всяком случае, в течение 3-4 лет они будут у нас нормальными. Еще возникает момент, вы, наверное, видите, что мы реконструировали Казанский проспект. И сегодня проезжая часть, в прошлом году закончился период гарантийный. У фирмы, которая делала ремонт, это большой. Нам надо обратить внимание на состояние этой проезжей части. И пока мы еще частью не потеряли, это Казанский проспект, главная наша улица, мы должны буквально в короткие сроки, в апреле, в мае, сделать там хороший, замечательный ремонт, чтобы оно все было у нас в прежнем состоянии.